Так, получили посылку. Ну, так, визуально все вроде целое. Сейчас посмотрим, там должен прийти тестер. Тестер вот такой вот. Тестер должен прийти. Так, тестер шел запакованный, я упаковку сейчас взрывать не буду. Взорву чуть позже, протестить его. Протестить тестер. Так, если будут какие-то вопросы, ссылка будет в описании, вопросы в комментариях. Все, всем пока.